Hi there! Какой у вас уровень английского языка? B1 и выше? Давайте проверим. Мы сегодня рассмотрим 15 английских слов, которые вы должны знать, если у вас уровень B1 и выше. Начинаем. Начнем с этого. The word inevitable. Можно сказать inevitable или inevitable, оба варианта верно. Что означает inevitable? Когда что-то является неизбежным, would say that's inevitable. Например, без хорошей подготовки к экзамену неудачи неизбежны. Would say without proper planning, failure is inevitable. И, конечно же, посмотрим контекст использования. Let's listen. What's the point in prolonging the inevitable? What's the point in prolonging the inevitable? Какой смысл оттягивать? Оттягивать неизбежно. Вот prolong означает оттягивать. What's the point in prolonging the inevitable? Еще один пример. You can't stop the inevitable. You can't stop the inevitable. Ты не можешь остановить неизбежное. The next word – lack. Произношение lack. Что означает lack? Когда есть недостаток, нехватка, то есть или отсутствие чего-то, мы довольно часто используем lack в таких случаях. И, кстати, lack может быть и глагол, и существительное. Посмотрим examples, of course. The soup lacks salt. В этом супе не хватает соль. Или этот суп недосолен. В этом случае lack – это как глагол. The soup lacks, то есть отсутствует недостаточно соль. Или ее беда в том, что она мало спит. Her problem is lack of sleep. Еще один пример. Недоедание подточило его силы. Lack of food weakened his strength. Lack – это недостаток, недостаточно, отсутствие чего-либо. Мы довольно часто его используем. Третье слово – approach. Произношение approach. Approach означает подход к чему-то или к кому-то. Например, подход к решению проблемы. An approach to solving the problem. Или он ко мне подошел. He approached me. She approached me. Конечно же, we'll see some examples. It's the classic approach. It's the classic approach. Это классический подход к решению, например, какой-то проблемы. Еще один пример. Let's listen. But your approach to the students is rather traditional. But your approach to the students is rather traditional. Но ваш подход к студентам довольно traditional, традиционный. Approach – подход к кому или к чему-то. Идем дальше. The next word – mean. Слово mean имеет несколько значений. Мы посмотрим все, конечно же, в контексте. All in context. Let's read. A red sky means rain. Тут мы видим слово means. В этом случае mean означает значит, то есть красное небо означает будет дождь. Или в втором случае I only meant to help you. Это прошедшая форма mean, meant. Я лишь хотела помочь вам. В этом случае mean уже выражает намерение. Я не хотел тебя обидеть. I didn't mean to hurt you. По факту mean тут заменяет слово want. I didn't want to hurt you. I only wanted to help you. То есть mean может заменить want, как мы тут видим. И третье значение. He's too mean to buy a present for his wife. Он слишком скуп, чтобы купить своей жене подарок. Mean как прилагательное уже означает скупой человек. Он слишком скуп. He's really mean. Three meanings. Mean может означать значит. Mean также имеет значение, когда мы показываем намерение. Я хотел или я не хотел. I meant to или I didn't mean to. И mean также означает скупой человек. Let's go on. Пятое слово aware. Aware, произношение, мы довольно часто используем. Можно слышать в фильмах, например, I'm aware, he's aware, they are aware. Aware означает осведомлен. То есть, по факту знать. Сказать I'm aware с глаголом to be. Am aware означает
я осведомлен, то есть я знаю об этом. Например, я знаю о встрече. I'm aware of the meeting. Или я не знал об этой встрече. I wasn't aware of the meeting. Конечно же, we'll see some examples together. Let's listen. You were both aware of the situation. You were both aware of the situation. Означает, вы оба были в курсе ситуации. Вы оба знали об этой ситуации. You were both aware of the situation. One more example. Yes, Your Honor, I'm aware of that. Yes, Your Honor, I'm aware of that. Да, Ваша честь, I'm aware of that. Как раз видим I am aware of that. Означает, я в курсе этого, я знаю про это. То есть I'm aware просто заменяет I know. Я знал, я в курсе. Вот начните использовать вместо I know, скажите I'm aware of that. Я в курсе, я знаю об этом. Идем дальше. Avoid. Avoid просто означает избегать. Avoid something horrible. For example, of course, in context, я стараюсь не есть жирную пиццу, то есть я стараюсь избегать жирного. Это важно, вам нужно избегать жирного. I try to avoid fatty foods. Вот жирные пищи, fatty foods. I try to avoid fatty foods. Можем избегать не только жирного, еще можем избегать человека. Например, почему ты продолжаешь меня избегать? Why do you keep avoiding me? И, кстати, глагол keep. Когда идет глагол keep и затем наш смысловой глагол с инговым окончанием означает «продолжаю что-то делать». Есть у меня отдельный урок про использование глагола keep. Ссылка будет где-то тут наверху, также в описании. Вот. Почему ты продолжаешь меня избегать? Why do you keep avoiding me? Или, one more example, ей удалось избежать наказаний. She managed. Вот как раз фраза. Удалось делать что-то. She managed to avoid being punished. Avoid означает избегать или избежать. Идем дальше. The word common. Common означает распространенный или общий. Например, это довольно распространенная ошибка. That's a really common mistake. A common mistake. Посмотрим пример в контексте. What do all these countries have in common? What do all these countries have in common? Что общего у всех этих стран? What do all these countries have in common? One more example, let's listen. We have nothing in common. We have nothing in common. У нас нет с тобой ничего общего. We have nothing in common. Идем дальше. Восьмое слово substantial. С произношением substantial. Substantial означает существенный или значительный. In context, of course, let's read together. He earned a substantial wage. Он получил приличную, значительную, существенную зарплату. Или she purchased her tickets at a substantial discount. Она приобрела билеты по значительной скидке. Когда это значительно, существенный, we can very often say that's a substantial increase. Это значительное повышение. Или компания зарабатывала значительную сумму. The company made substantial profits. Substantial – значительное или существенное. Девятое слово justify. Отсюда слово justification. Justify означает оправдывать или оправдать. Это глагол. А justification – оправдание. Это существительное. Justification – оправдывание. Justify – оправдывать. Посмотрим контекст. Let's listen. You're trying to justify your own weakness. You're trying to justify your own weakness. Ты пытаешься оправдать или оправдывать свою слабость. You're trying to justify your own weakness. Let's see one more example. Let's listen. But I don't need to justify myself to you, do I? But I don't need to justify myself to you, do I? Но мне не нужно оправдываться перед тобой, не так ли? I don't need to justify myself to you. The word justify – оправдать, оправдываться
или оправдывание, justification. Идем дальше. Outcome. Outcome просто означает исход или результат. По факту это просто заменяет слова результат чего-то. The outcome of something, результат чего-то. В контексте, in context, возможны два исхода. There are two possible outcomes. Или я не уверен в том, каким будет результат. I'm uncertain. Вот, не уверен, можем сказать. I'm uncertain. Я не уверен. I'm uncertain about the outcome. Или one more example, let's say, the outcome was in his favor. Результат был в его пользу. The outcome was in his favor. Outcome означает результат, исход чего-либо. Compelling, да, довольно популярное слово, означает убедительный. Compelling, убедительный. Например, она привела очень убедительный аргумент. She gave a very compelling argument. Compelling argument, убедительный аргумент. Let's see an example in movies. My dad's a pretty compelling guy. My dad's a pretty compelling guy. Pretty тут означает довольный, довольно убедительный человек. Мой папа довольно убедительный человек. One more example, let's listen. It's a very compelling story. It's a very compelling story. Это довольно убедительная история. A very compelling story. Compelling – убедительный. И, кстати, для практики пишите ваши примеры, пока я объясняю в комментарии. In the comment. Это хороший, отличный способ их запомнить. И тоже в моем телеграм-канале будет список всех этих слов с примерами, чтобы вы могли скачать чек-лист для использования, для запоминания слова. Для того, чтобы получить чек-лист, вам нужно по ссылке в описании перейти в мой чат в Телеграме. Там уже вас ждет чек-лист к этому видео. Слово allocate. Allocate – это глагол и существительное allocation. Allocate, allocation. Что означает? Allocate просто означает распределять или выделить. For example, in context, of course, let's read together. Вам следует распределить задание между членами группы. You should allocate, распределить, распределение. Allocate tasks among members of the group. Или наш комитет выделили деньги на памятник. Our committee allocated money for the memorial. And one last example. Мы должны определить, как лучше распределять свои ресурсы. We need to determine the best way to allocate our resources. Allocate, распределить, выделить, распределять и так далее. И существительное allocation. Идем дальше. The next word, controversial. Controversial. И, кстати, когда у нас есть такие комбинации, как TR, очень важно, мы не говорим не controversial, не тр, как в русском языке. Мы говорим controversial. Как будто ч и р. Controversial. It's controversial означает, это довольно спорный, когда тема как бы заставляет, у всех есть разные мнения по поводу этого. We can say that is very controversial. В контексте будет понятнее. Let's see an example together. Вот, например, такая тема, как аборт. Abortion is a highly controversial subject. Это очень спорный вопрос. Потому что, когда поднимают эту тему, у всех разные мнения. Кто-то говорит, да, нужно запретить, да, нельзя запретить. То есть у всех разные мнения. Would say that that's a very controversial topic. И тоже политика. Politics is a highly controversial topic. Я не люблю обсуждать политику, потому что считаю, что это довольно спорная тема. It's a very controversial topic. One more example, let's read together. Rushdie's controversial book. Спорная книга Rushdie. Or another topic. Проблема смертной казни вот является весьма дискуссионный, то есть спорный вопрос, спорная тема, так как у всех разные мнения. Кто-то за, кто-то против.
would say that the issue of the death penalty, вот смертная казнь, это death penalty. The issue of the death penalty is highly controversial. Это довольно спорный вопрос, a controversial topic. Идем дальше. Crucial. Произношение crucial. Crucial означает очень важный, прямо крайне важный. По факту это просто заменяет very, very, very important, очень важный. If I say that, эта тема очень важная тема. I would say it's a crucial topic. It's a crucial topic. У нас уже было it's a controversial topic, очень спорная тема. It's a crucial topic, очень важная тема. Of course, we'll see some examples in context. Let's see one together. Let's watch. It's crucial that you receive that. It's crucial that you receive that. То есть крайне важно, чтобы ты получил это письмо. Он ему как бы дает письмо и говорит, it's crucial that you receive that. One more example, let's listen. These are crucial documents classified top secret. These are crucial documents. Эти документы являются очень важными. These are crucial documents classified top secret. То есть прямо секретные документы. То есть crucial означает very important, очень важный. И 15 слово feasible, произношение feasible. И очень важно, тут произношение не с, не фи, а з, звук з. Feasible. Когда мы говорим, что it's feasible или it's not feasible, означает это осуществимый или это неосуществимый. То есть сказать, например, этот план неосуществимый. Would say this plan is not feasible. А план осуществимый would say this plan is feasible. Of course, we'll see context. Let's listen. Is that feasible? Is that feasible? Это вообще-то осуществимый. Let's see one more. This might not be feasible. This might not be feasible. Это возможно оказаться неосуществимым. It might not be feasible. Ну что, друзья, уже видели 15 слов, которые вам нужно знать, если ваш уровень B1 и выше. И хотел бы знать, какие слова для вас были новыми. Напишите в комментарии. И, кстати, чтобы получить чек-лист к этому видео, вам нужно прямо сейчас перейти в мой телеграм-канал. Ссылка уже в описании. Там вас ждет чек-лист с примерами к этому видео. И напишите в комментарии, был ли урок для вас полезен. Мне будет приятно знать. Увидимся скоро. Bye for now.